Почему кашель может быть симптомом рака, а не простуды? При раке легких тоже бывает кашель. Если что-то есть инородное в наших дыхательных путях, допустим, это рак центральный, то есть он в бронхе находится. А как понять, что вот именно это рак? На начальных этапах никак, абсолютно никак. Да? И даже кашля он не всегда будет. Уже попозже может появиться кровохарканье, может появиться температура тела постоянно высокая, может быть человек похудеть, у него может быть отвращение к пище, к мясу, это при раке. Да, но это уже тогда очень поздно. Поэтому, хотя бы раз в год выполнять флюорографию, это вот такой скрининг туберкулеза рака. Базовый минимум. Да. Особенно если это курящие, то это прям вот точно надо.